Она помнила только вспышку, резкий треск выстрела, дрожь воздуха и маленькое теплое тело ребенка, которое она инстинктивно прижала к себе. Все остальное исчезло в оглушающей белизне боли. Когда Марисоль падала, ей казалось, что она просто потеряла равновесие. Лишь позже она осознала, что шагнула навстречу пуля, едва успев заслонить девочку, едва успев выполнить единственное, что мог диктовать ее разум — спасти. Сознание вернулось рывком, будто кто-то распахнул окно в тусклом помещении. Звуки ворвались сразу, шорохи, быстрые шаги, низкие голоса, но без суеты. Она почувствовала мягкое давление на плечах и холодный воздух на лице. Прежде чем открыть глаза, Марисоль ощутила присутствие людей вокруг. Много людей. Слишком много. Когда веки поднялись, она увидела над собой строгие силуэты в дорогих костюмах. Их было много, мужчины лет 30 и старше, все в безупречных пиджаках, с одинаково напряженными взглядами. Они стояли вокруг полукругом, создавая живую стену, похожую на кольцо охраны на закрытых международных встречах. Их лица выражали не страх, а сосредоточенную решимость, словно каждый из них был готов в ту же секунду вмешаться, если опасность вернется. Кто-то из мужчин, опустившийся рядом на одно колено, придерживал ее голову, внимательно следя за ее дыханием. Другой говорил по телефону, коротко и резко отдавая указания, отрывистыми фразами задавая ритм комнате. Третий стоял неподалеку, сжимая в руках ту самую девочку, которую Марисоль успела спасти. Ребенок дрожал, спрятав лицо в его плечо, а мужчина мягко удерживал ее, будто боялся, что она рассыплется от любого движения. Марисоль попыталась вдохнуть глубже и ощутила острую боль, не смертельную, но жестокую, будто внутри нее пульсировал горячий камень. Однако рядом стоявшие мужчины мгновенно уловили ее состояние и позволили ей оставаться неподвижной, не требуя от нее усилий. Их серьезность казалась почти нереальной, словно это была не толпа случайных посетителей ресторана, а группа людей, привыкших отвечать за целые состояния, за судьбы корпораций, за решение вопросов, влияющих на мир. Она вскоре поняла, что это и было правдой. Эти люди, 20 человек, как позже выяснится, собрались здесь не случайно. Это был закрытый ужин известных предпринимателей, инвесторов и магнатов, каждый из которых видел жизнь через слой охраны и цифр с бесконечными нулями. И именно их защищали вооруженные сопровождающие, чья ошибка и привела к тому, что пуля предназначалась другому. Но Марисоль в тот момент не думала ни о статусах, ни о причинах. Она чувствовала только тяжелую дрожь в теле, тепло пола под ладонью и чужую ответственность, нависшую над ней подобно куполу. Она хотела спросить, что с ребенком, но голос не слушался. Однако взгляд мужчины, державшего девочку, дал ей понять — ребенок в безопасности. В воздухе витало странное ощущение, смесь тревоги, восхищения и растерянности. Миллионеры, привыкшие принимать решения, от которых зависели рынки и государства, теперь стояли молча перед женщиной, которая без раздумий сделала то, чего не смогли обеспечить их многочисленные охранники. Они видели перед собой не просто пострадавшую, они видели человека, чья смелость перевешивала их богатство. И пока Марисоль пыталась удержаться в реальности, ее окружали 20 людей, каждый из которых впервые в жизни не знал, чем можно отплатить за спасенную жизнь. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, напишите в комментариях, откуда вы смотрите это видео. А если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.